Всем здравствуйте, это Gangbang News, Breaking News, горячие новости или как вы там все это называете. В общем, все то, что вы любите больше всего. Поехали! Количество закладок на Чоркин-Сити увеличилось вдвое, что позволило догнать Тиху, явного фаворита в этом деле. На набережной были замечены две долбящиеся Ольги Бузовой. По данным очевидцев, одна из них очень часто выкрикивала «Эшкеря». Извините. Значение данной аббревиатуры пока что неизвестно, но священник Попов утверждает, что таким образом они предавали свою душу дьяволу. В общем... Алло. Да, привет, мам. Хорошо. Сейчас. Да, все, давай. Все хорошо. Отдел, пока. Мы продолжаем. В общем... Да, блин. Алло. Да, мам, с Порше. Конечно, я у тебя машина, все. Да, давай, пока. Мы продолжаем. Ё-моё. Алло, да. Ой, извините. Что? Как? Ну, хорошо. До свидания. Это горячие новости, прямой эфир на Gangbang News. И в восточной части Чоркин-Сити был обнаружен неизвестный объект. Как сообщается, от его рук, лап, ну или культяпок погибло аж 4 человека. Буквально через 10 секунд мы вам можем предоставить видеосъемку. На ней вы можете увидеть вот это вот чудовище. Было бы отметить, что снимавшего видео тоже нет живых. Вот это жопа. Надо позвонить Саше Пориджу. О, да. Да, крошка. Так, что? Иван? Алло. Да, алло, слушай. Саня, нам с тобой встретиться надо. Ну тут такое дело. В общем, встретимся, я тебе все объясню. Давай, вылетай. Что? Все, я вылетаю. Группировка. К орудию. Бери! Полетели! Точно. Оу май! Я готов. Блять, Саня, сука, пидорас ебаный, чё так долго? Да бля, извини, это просто пробки были. Блять, как всегда, сука, ну давай, садись, блядь, поговорим с тобой. Что делать? Это так нельзя оставлять, понимаешь? Конечно, понимаю, надо придумать какой-то способ для борьбы с этим чудовищем. А что у тебя в руках? Ты про что? Ну да, вот это, про вот эту фигню. Ну это пельмени перемороженные. Ну, чутка вид потеряли, а так, в принципе, съедобно. Ну, кстати, да, слушай. Ну как, получилось вывести азотную кислоту? Сука, опять кисель получился. Да ёбаный в рот, опять кисель. Бля, ты чё мы как долбоёбы? Надо к мэру идти.
Слушай, согласен с тобой вообще полностью. Ладно, все, хватит этих пустых разговоров, надо приниматься за работу, так что все, давай за дело. За работу. Я мэр! Я мэр! Да-да! Я мэр! Антон Владимирович, нам нужна ваша помощь. Какая? Надеюсь, не финансовая? Да хуй знает, может и это понадобится. Но в городе завелся монстр. Пиздец, ребята, ну конец года, бюджет заканчивается. Я с вами, я вам помогу. Мы разберемся с этим монстром. Ну а хуй, тогда надо действовать. Мы отомстим ему. Получит он. Может, не стоит. Да нет, этот урод должен получить по полной. Вообще ты прав. Что, выдвигаемся? Конечно. Пацаны, идите без меня, я посадь. Да ты чё, ну ты все пропустишь? Ладно. Пацаны, это алмазы! Да пойдем уже! Пацаны, я, кажется, нашел чудовище. Пацаны, а почему оно так кричит? Пацаны, все, я посал. Пацаны. Бежим! Да. Пиздец! Давно я так не огребал. Саня, подожди, это может быть ловушка.